всем привет! Вы на канале Все о кроликах и не только. И сегодня у нас взвешивание кроликов породы французский баран. Ах, как люблю я это взвешивание! Но прежде чем мы начнем, хочу вас поблагодарить за подписку на свой канал. У нас уже 400 человек, это не может не радовать. Продолжаем в том же духе, подписываемся на канал, ставим лайк, а мы начинаем. Погнали! Сегодня мы взвешиваем два помета кроликов в возрасте 1 месяц, в возрасте 1 месяц и 5 дней, 2,5 месяца. Ну и на закуску я оставлю кроликов, возраст которых составляет 4 месяца и 10 дней. Итак, начнем, пожалуй, с кроликов, возраст которых составляет 1 месяц и 5 дней. Кило 200, ну там с копеечкой. Килограмм 50 грамм. Что тут у нас еще? Иди сюда. Всех я, конечно, взвешивать не буду, их как бы много. Кило 100, 120. Так, иди сюда. Где тут еще? Есть кто? Иди сюда. Кило 112. Вы могли бы подумать, что я вам одних и тех же ставлю на весы, но нет, они у нас половина получается чисто черных, половина черные плащи. Мы скрещивали, самка у нас была гавана, отец у нее, вернее жених ее, это голубой плащ. Но в итоге получились либо черные плащи. В общем, средний показатель где-то кило 100. Сейчас возьмем второй помет, которым сегодня ровно 1 месяц. Я собрал их в коробку, собрал не всех, потому что всех смысла нет собирать. Ну давай посмотрим, сколько ты весишь. 630. Следующего. Садись. 950. Напоминаю, что им сегодня ровно месяц. 820. Иди сюда. Тихо. 512. Ну вот это самый, пожалуй, большой. Кило 50. Куда побежал? Как вы видите, разница ощутимая. Куда побежал? Вот мы взвесили два помета, возраст которых месяц и 5 дней, и вторые ровно месяц. Как вы можете видеть, разница небольшая, но она есть. Отсюда возникает резонный вопрос, почему так, почему одни килограмм с копеечками, неужели они за 5 дней набрали такой разбег, да? А вторые ровно месяц весят кто 600 грамм, кто 800, как бы. Вот, это все банально и просто объясняется. Первая причина — это количество крольчат в кроле. Тех, у которых черные и черно-белые, там всего их было 6, поэтому они и больше. Вторые, у них 10 штук. Я не стал никуда их пересаживать, я так оставил 10 штук, решил поэкспериментировать, но в итоге эксперимент не удался. Все они мелковатые, на мой взгляд. И вторая причина — это молочность самки. Соответственно, вот эта самка, которых мы взвешивали первых, у нее молочность очень хорошая, она могла бы выкормить и 10, она выкармливала 8, а второй крол у нее был 9, и в этот раз она родила 6. Как бы молочность у нее очень хорошая, поэтому крольчата, они практически все одинаковые, нет никаких выскочек, да. В том кроле самка, к сожалению, она была первородкой, к сожалению, она не молочная, и количество 10 штук ей очень много. Ну, в следующий раз буду оставлять ей 6. Ну а теперь непосредственно приступаем к более взрослым крольчатам. Следующий у нас будет 2,5 месяца. Поехали. Выводим. И первый у нас на очереди — это голубой белоушка. Папа у нее голубое белоушко, мама гавана. 2,360. Это хороший вес.
Следующий чисто голубой. Взвешиваем, индика сидит. 2670. Это очень хороший вес. И остался у нас черненький. 2160. Ну, отстает. Ну, думаю, может быть, докормится. У меня есть еще один самец такого же возраста. Это выскочка. Спросите вы, что такое выскочка? Это тот кролик, который с помета вырастает самый большой. Ему, кстати, тоже 2,5 месяца, но он гораздо больше вот этих вот. Сейчас принесу. Вот он, этот выскочка. Сейчас мы его взвесим. Иди сюда. 3,336. Это вообще изумительный вес. Вот таких вот и называют выскочками. Таких не бывает весь помет, даже если у вас будет там 5 штук. Такие выстреливают либо один, либо ну максимум 2. Остальные все идут вровень. Ну и соответственно есть самые маленькие. Из моей практики могу сказать, если у вас, ну, к примеру, возьмем 8 крольчат, она их кормит, обязательно 1 либо 2 будут вот такие выскочки. Часть будет идти равномерно с середнячок, и обязательно 1, ну, максимум 2 будут совсем слабенькие, маленькие будут отставать. Это за 4 года разведения французских баранов, ну и не только французских баранов. Вот, во всех окролах бывали вот такие вот. Ну и как я и обещал, на закусочку. Сейчас мы взвесим кроликов 4 месяца и 10 дней. Вот он наш красавец. Ой, черный белоушко, 4 месяца и 10 дней. 5130. То есть через 10 дней данному красавцу будет 5 месяцев, а он уже 5100. Вот, вы спросите, почему я маленьких по 4, по 5 сажал, взвешивал, а вот таких побольше, поменьше, да, сажал. Ну, потому что у меня их не осталось. У меня осталось 2,5 месяца вот эти 4 штуки. И вот последний остался вот черный белоушко. Никто его не хочет брать, вот теперь он с нами и сидит. Ну, я думаю, и для такого красавца найдется хозяин. И так как мы можем с вами наблюдать, интенсивный рост, в основном интенсивный рост идет от месяца и выше. То есть, как многие считают, я не знаю, откуда взяли, что в месяц кролик должен весить килограмм. Из помета, ну, максимум 2, может, ну, 3, ладно, согласен, 3 может весить ровно килограмм. Все остальные будут ниже. Они потом будут набирать вес. Ну и, соответственно, все зависит от корма. Если вы будете кормить одним овсом, травой, там, бананами или яблоками, есть такие люди, которые кормят и бананами, и яблоками, вот, то никакого привеса, никакого роста, вообще о нем можете забыть. Соответственно, нужен, чтобы кролик рос, соответственно, ему нужно питаться, и у него должен быть постоянно корм. Не так, что как вы взрослых, например, кормите, дозированно насыпали ему там 150 граммов, съел, ну не съел, ну посидит на сене либо соломе. Маленькие крольчата, особенно когда вы их уже отсадили от мамки в 1,5-2 месяца, все по-разному, да, кормушка должна быть всегда постоянно полная. Если вы кормите комбикормом, зерносмесями, вода всегда должна быть. Потому что кролик ест, он пьет, опять ест, опять пьет, и в это время он растет. Ну, результаты вы видите сами. Я не выбирал определенную особь, чтобы она была тяжелее других там, или еще что-нибудь. Брал первых попавшихся и взвешивал. Да, не всех, потому что нет смысла всех там тех же 10 штучек взвешивать. Поэтому взял там 4-5 с каждого помета, ну и остатки, которые вот у меня остались. Так что кормите своих питомцев лучше, и вы получите результат не только в привесе, но и во внешнем виде. Как вы можете наблюдать, да, шерсть у него, ну, вообще блестит, не вот так, не торчит. Если вы видите, что кролик, вот шерсть вот такая вот, да, вот, ну, торчком, блин, даже не получается торчком, то значит кролик чего-то недополучает. Значит, пересмотрите питание
Вот. Потому что, сами понимаете, вы на одних макаронах или на одной картошке вы не вырастите. Вам нужны всякие витамины, там еще что-то. Так и кролик. Как вы его покормите, такой результат вы от кролика и получите. Я доволен своим результатом, очень доволен. Ну, конечно, не считая того помета, который в месяц весит. Ну, бывает такое, согласен, бывает. Всякое бывает. Ну, ничего, поэкспериментировал. В следующий раз буду оставлять и гораздо меньше крольчат. Там, ну, максимум, наверное, 6. Вот. Поэтому кормите лучше питомцев, берегите здоровье ваших питомцев, и все будет круто. Пока-пока.